Почему человек скрипит зубами во сне? Причины и способы решения проблемы. Почему человек во сне скрипит зубами? 5 возможных причин. Различные отклонения в строении зубочелюстной системы, такие как сверхкомплектные или кривые зубы, а также неправильный прикус и отсутствие некоторых зубов, способны вызвать бруксизм. Однако стоит отметить, что не все окклюзионные нарушения, когда зубы не могут нормально смыкаться, вызывают бруксизм. Чтобы узнать, является ли это причиной вашего зубного скрежета, нужно посетить стоматолога, который может сделать рентген и поставить вам правильный диагноз. Скрежет зубами также может быть связан со спазмом жевательных мышц или дисфункцией височно-нижнечелюстного сустава, ВНЧС. Проблемы на работе, в отношениях или переживания из-за финансов не уходят с наступлением ночи, а ухудшают качество сна и способны вызвать бруксизм. Поэтому, когда вы чрезмерно беспокоитесь о чем-то, у вас повышаются шансы начать скрипеть зубами во сне. Еще одна из причин, почему человек ночью скрипит зубами во сне, когда спит, прием таких медикаментов, как некоторые антидепрессанты, снотворные и психотропные препараты. По некоторым данным, различные расстройства, такие как хорея Гентингтона или болезнь Паркинсона, могут сопровождаться бруксизмом. Наличие гастроэзофагеальной рефлюксной болезни или апноэ во сне также могут привести к ночному скрежету. Ах да, бруксизм иногда проявляется при смене молочных зубов на коренные, но эта причина не подходит для нашего разговора о том, почему взрослые люди скрипят зубами во сне. Побочные эффекты и осложнения бруксизма. Ночной скрежет зубами может привести к различным побочным эффектам, в том числе в крайних случаях могут возникнуть проблемы с жеванием, речью и глотанием. Долгосрочные осложнения могут включать в себя: если вы знаете, что скрипите зубами, или подозреваете, что у вас бруксизм, найдите время, чтобы обратиться к стоматологу. Он может исследовать ваши зубы на износ, чтобы определить, скрипите вы ими или нет, и насколько сильно. Он также посмотрит на ваш прикус и наличие различных зубных аномалий и отклонений. В зависимости от предполагаемых причин, стоматолог может рекомендовать обратиться к другому специалисту для лечения основного заболевания. Самое простое, что вы можете сделать сразу – успокоиться. Котики вам в помощь. Как перестать скрежетать зубами во сне? 6 способов. Капы или эрлайнеры – это ортодонтические съемные аппараты, которые используются не только для выравнивания и отбеливания зубов, но и для борьбы с ночным скрежетом. Капы могут быть изготовлены на заказ в кабинете стоматолога или приобретены как в специализированных магазинах, так и в интернете, поскольку они являются так называемыми ООЦ-товарами, то есть безрецептурными. Если у вас хронический ночной бруксизм, изготовленные на заказ капы могут помочь защитить зубы от повреждений. Они также уменьшат нагрузку на вашу челюсть. Изготовленные на заказ капы дороже, чем вариант АЧ, но они выполнены с учетом размера и формы вашей челюсти. Кроме того, индивидуальные элайнеры, как правило, более удобны, чем купленные в магазине, поскольку сделаны из более мягкого материала. Безрецептурные капы могут быть не столь эффективны при тяжелом бруксизме, как изготовленные на заказ, но их низкая стоимость делает их привлекательным и подходящим решением для людей с незначительным скрежетом зубов. Коронопластика – это стоматологическая процедура, которая может быть использована для изменения формы или выравнивания окклюзионной, прикусной поверхности зубов. Это может быть эффективным методом решения проблемы, если ваш ночной скрежет вызван неровными, кривыми или сверхкомплектными зубами. В результате метаанализа 4 исследований группа китайских ученых обнаружила доказательства того, что инъекции ботулинического токсина, ботокса, могут уменьшить боль и частоту скрежета зубами у здоровых людей. Однако позже исследователи из турецкого университета ЕДТП определили, что необходимы дополнительные исследования, чтобы подтвердить безопасность и эффективность использования ботокса для лечения зубного скрежета. Поэтому обязательно обсудите преимущества и риски с доктором перед использованием инъекций ботокса для лечения бруксизма. Для этой процедуры медицинский работник будет вводить небольшое количество ботокса непосредственно в жевательную мышцу. Ботокс не вылечит бруксизм, но он может помочь расслабить эту мышцу, что способно облегчить скрежет зубов и связанные с ним головные боли. Инъекции, возможно, потребуется повторить. Эффект от их введения обычно длится от 3 до 4 месяцев. Биологическая обратная связь – это технология, разработанная для того, чтобы помочь людям осознать и устранить определенные физиологические процессы при помощи использования микропроцессорной или компьютерной техники, проводящей мониторинг различных физиологических показаний. Ее можно использовать для облегчения скрежета зубами как во сне, так и при бодрствовании. Во время биологической обратной связи терапевт может научить вас контролировать движение мышц челюсти с помощью визуальной, вибрационной или слуховой обратной связи, генерируемой электромиографией. Однако сразу скажем, что исследования эффективности биологической обратной связи для лечения бруксизма на сегодняшний момент весьма ограничены.
Доказательство того, что страдающие бруксизмом могут получить краткосрочные преимущества при выполнении условной электрической стимуляции, были опубликованы в специализированном медицинском издании Journal of Oral Rehabilitation, но необходимы дополнительные исследования для понимания долгосрочных преимуществ и эффективности других методов биологической обратной связи. Хотя необходимы дополнительные исследования, чтобы связать бруксизм с проблемами психического здоровья, такими как стресс, депрессия и тревога, но в борьбе с ночным скрежетом зубами в некоторых случаях могут помочь различные методы снижения уровня стресса. А поскольку они также могут принести пользу вашему здоровью в целом, то это средство стоит попробовать в любом случае, вреда от него не будет. Вот некоторые методы снижения стресса, которые стоит взять на заметку. Медитация может помочь уменьшить стресс и облегчить беспокойство, боль и депрессию. Попробуйте скачать специальное приложение или найти подходящий сеанс на YouTube. Учтите, что медитация требует практики, и она становится более эффективной в сочетании с другими методами борьбы со стрессом. Небольшое исследование с участием 20 человек, проведенное группой американских и индийских ученых, выявило значительное снижение легкой и умеренной депрессии после занятия йогой. В рамках исследования участники выполняли 2 90-минутные сессии хатха-йоги каждую неделю в течение 2 месяцев. Однако необходимы более масштабные исследования, чтобы понять влияние йоги на депрессию и стресс. Разговор с психотерапевтом, психологом или доверенным другом может помочь уменьшить чувство беспокойства, депрессию и стресс. Если стресс заметно влияет на вашу повседневную жизнь, психиатр может также при необходимости назначить лекарства. Физические упражнения также уменьшают стресс, вырабатывая эндорфины и улучшая ваше самочувствие. Кстати, вы знали, что некоторые полезные эффекты от физической активности проявятся уже после первой тренировки. Упражнения для мышц языка и челюсти могут помочь вам расслабить челюсть и лицевые мышцы и поддерживать правильное положение челюсти. Вы можете попробовать выполнять их дома или вместе с физиотерапевтом. Вот несколько вариантов для начала. Широко откройте рот, прикасаясь языком к передним зубам. Это помогает расслабить челюсть. Произнесите букву «Н» вслух. Это помогает удерживать верхние и нижние зубы от соприкосновения и избежать стискивания. Вы также можете попробовать легко массировать челюсть, чтобы расслабить мышцы. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.